Великий, услышал меня идти, научи меня оправданием Твоим, путь оправдания Твоих разумими, и поглублюсь очень всех Твоих. Поставь я Богу Твоему слово Твое, страх Твой, отомни поношение мне, ежедневчего, як жизнь Твоя благи. Да приидет на мина Твоя, Господи, спасение Твое, посвящи Твоему. Благослови Господи, Господи, помилуй. И молимся о благоине Духа Божия, живого Бога. Господи, помилуй. Я буду Господь Богу чинить души, и те же праведные упокояются. Милости Божие, Царство Небесное, оставление грехов. Упокоится во всех раб Твоих, все сдены напоминаем о Христе Боже нас, и Тебе славу высылаем, особенно чарным Твоим Отцем и Посвятым, и благим и затворящим Твоим Духом. Преклони сердце мое, сотворите оправдание Твое, век да воздаяние. Я грешник спасения, яко оправдание Твоих не взыскаша, щедроты Твои многи, Господи, по судьбе Твоей живи мя. Спаси, спаси меня, кривопыль душа моя и воспалится, и судьбы Твоя помою мне, всяких грехов и неисточных жизни преисподнюю. Великие милости, наслаждайтесь причистой Твоей красотой.